Hello. А не спорим. А поздороваться? Привет. Привет. А что это у тебя такое интересное? Машинка Ванина подарок. Ванин подарок будет открывать сегодня Полина, да? Да. А что это за машинка у тебя такая крутецкая? Динозавр. Динозавр? Интересно. А ну давай открывай, будем смотреть. Давай. Давай покажем поближе. Вот такая у нас сегодня машина. Дикий Тойс. Динозавр, да? Он должен у нас... Вот пульт. Такой прикольный у нас. Она должна у нас ездить и по суше, и по воде, да? По суше она у нас ездит 6 км в час, а по воде 2 км в час. Ну что, будем открывать? Да. Давай, будем открывать. Так, вот мы достали нашу машинку, да? Вот такой классный пульт у нее, да? Давай ее поближе покажем. Настоящий динозавр, да? Зубатый такой. Ну что, будем ее пускать на пол? Да? Ты будешь же гонщица? Давай. Так. Так, нажимаем право, она крутится вправо. Нажимаем лево, она крутится влево, так. Назад, две назад, она едет назад, две вперед, едет вперед. Гоняет как сумасшедшая, да? Прогазовочка. Ты же боишься. Классно. О. Ну что, начнем мокрый тест-драйв. Отпусти, конечно. Я что из-за тебя не побегу. Может, больше воды я набрала? Так, мы набрали больше воды. Вот так. Я хочу, пап.
Поплыла, да. Ну, очень прикольно выглядит сегодня, да? Так, Арвіза тест. Арвіза буксує, да? Это же наш тест-драйв на улице. Да. Куда? Смотри, сейчас в лужу. А? Че, нормально? А? Классно ездит. Сейчас, а ну? Так классно по лужам шурует, смотри. Не, классно. Давай мне, пап. По лужам шурует хорошо. Далеко. Далеко. Давай, управляй. Ну давай, пошли. Она не едет или это ты так управляешь? Вон, видишь, выехала, а ты переживаешь.